Здравствуйте, здравствуйте. Я лесной брат Юхан. Мой дед был лесным братом. Коммунистом делал диверсии. Я тоже сижу в землянке. Дом топить мне нечем. Мы живем на задворках Европы. Хоть любим свое болото, работаем сколько можем, не воюем, пока еще можно. Когда-то в 39-м надеялись, будет лучше, что вместе с советским солдатом картошки получим больше. Но все получилось иначе. Войны тут все списали, а пропагандисты дальше историю нам написали. Сегодня уходит надежда, что хуже уже не будет. Трава, шерстяные одежды, вода на болотах будет. Мы голод терпеть готовы и холод в натовских потах. Эстонские парни суровые, мы спрячемся на болотах. Мы прятаться можем долго, ведь прятались наши деды. Эстонские деды суровы, но только наивны, как дети. Наивные мы идиоты, не с теми врагами воюем. Не те распеваем ноты, не те мы жопы целуем.